Скорее всего, я никогда бы не узнал об этом месте, если бы не жил рядом с ним. На первый взгляд, это совершенно обычный лес, граничащий с жилым районом небольшого провинциального города, куда местные жители ежедневно ходят гулять с детьми и собаками, собирать грибы и просто отдыхать. Вот и я с самого рождения, сначала с родителями, а потом с друзьями и в одиночку, ходил гулять в этот замечательный лес. Однажды я прогуливался там со своим родственником, от которого в тот день узнал о первой весьма страшной истории, которая произошла в том месте. Мы шли по тропинке вдоль леса и о чем-то разговаривали. И в какой-то момент он сказал: «Видишь эту яму?» Он указал мне именно на эту яму. Я не помню, почему он решил рассказать мне об этом, но, возможно, к этому его подвела сама тема нашего разговора. И этот фрагмент нашего разговора запомнился мне именно из-за истории, связанной с этой, на первый взгляд, ничем не примечательной ямой. Сейчас я уже не вспомню всех подробностей той истории, но саму суть я запомнил очень хорошо. Произошло убийство, и убийца для того, чтобы замести следы своего преступления и спрятать труп, решил расчленить тело своей жертвы, принес останки в лес и закопал в этой яме. Через некоторое время это захоронение было обнаружено. Когда я узнал об этом месте, то эта яма была несколько шире и глубже. Но прошло уже больше 20 лет, и, видимо, эту яму завалило листьями и землей. Через несколько лет, зимой, неподалеку от того места, где нашли расчлененный труп, произошло новое происшествие. Я не помню, откуда я об этом узнал, но в итоге я пошел посмотреть на это страшное место. Слева от меня находится та яма, где был найден расчлененный труп. А буквально в 50 метрах от этого места находится водонапорная станция, где были обнаружены тела 2 девушек. Была зима, и эту площадь постоянно расчищали грейдером от снега. В итоге на этом месте образовывались большие отвалы снега. И именно на этих отвалах были обнаружены тела 2 девушек с перерезанным горлом. Тела были обнаружены рано утром человеком, который выгуливал здесь собаку. Когда я узнал об этом случае и пришел сюда, чтобы посмотреть, то на снегу я увидел только кровавые следы. Позже, когда мы собрались с друзьями и начали обсуждать эту ситуацию, то один из нас сказал, что убили 2 девушек из нашего двора. Но в этот день я видел тех 2 девушек и сказал, что этот человек ошибается. Меня поддержал мой друг, который также в тот день видел этих девушек живыми. Так уж сложились обстоятельства, что я жил в том районе, где жили члены сатанинской секты. Об этой секте ходила недобрая слава. Поговаривали, что если вступить в эту секту, то выйти назад по собственному желанию не получится. Пожелавшего выйти мог отпустить только глава этой секты, а выходящих самовольно убивали. Однажды я где-то читал, что подобная практика существовала у ведьм, объединившихся в ковен. Ковен – это некий круг, состоящий из нескольких ведьм. И ведьмы не могли покидать свой ковен. В противном случае их ждала смерть. Я не знаю, насколько это правда, но аналогия с той сектой просматривается очень явно. Раньше этот лес имел другой вид. Здесь было больше старых деревьев и мало молодых. И местные жители, включая меня, любили собирать здесь грибы. Однажды, гуляя в этом лесу в поисках грибов, я неожиданно наткнулся на это место. И тогда это место меня очень сильно напугало. И мне захотелось поскорее уйти отсюда прочь. В тот день, наткнувшись на это место, я увидел здесь несколько кострищ. В нос ударил сильный запах тухлятины. А на этом дереве, на проволоке вокруг ствола, были развешаны отрубленные лапы домашних животных.
И даже сейчас, когда я нахожусь на этом месте спустя столько лет, здесь до сих пор пахнет тухлятиной. В тот же день, когда мы собрались с друзьями, я рассказал о своей страшной находке. И один из них, знавший пару ребят из той секты, рассказал, что по ночам там собираются сатанисты и проводят какие-то ритуалы. Когда я решил снять видео об этом месте и приехал туда на разведку, то с удивлением узнал, что буквально в 50 метрах от этого места появилось кладбище домашних животных. Какая ирония! Сначала домашних животных здесь убивали, а теперь практически на том же самом месте их хоронят. Все места, о которых я рассказал, находятся практически на одной линии, и между собой их разделяет совсем небольшое расстояние. Было ли совершено первое убийство сатанистами? Я не знаю. Знаю точно, что 2 девушек убили какие-то пьяные мужики в гараже, находящемся поблизости. Их взяли в тот же день по горячим следам, все в том же гараже, где они преспокойно продолжали пить. Кто-то рассказывал, что на показаниях они говорили, что хотели просто немножечко придушить этих девушек. А в итоге они их зарезали. В 2001 году, недалеко от тех мест, про которые я рассказывал, произошло еще одно убийство. Когда я об этом узнал, то меня просто пересилило любопытство, и я отправился на то место в тот же день. На этом месте весной 2001 года были найдены 3 трупа, а на их телах были вырезаны пентаграммы. Об этом случае я узнал через несколько недель от своего знакомого. На тот момент я уже переехал в другой район, и в этих местах появлялся крайне редко. Я помню, что тогда все говорили, что это дело рук сатанистов. Нужно отметить, что это место было мне очень хорошо знакомо, ведь буквально в нескольких метрах от этого места стоял столик и скамейки. В детстве мы собирались здесь большой компанией и до ночи жгли костры, играли и просто болтали. Спустя несколько месяцев мы в последний раз собрались на этом месте большой компанией для того, чтобы отметить день рождения нашего друга. Было 20 июня, стемнело, но наш праздник продолжался. Время, наверное, было уже далеко за полночь. Я встал и отошел от нашего столика. Отошел в том направлении, где были найдены тела. Я находился примерно на этом месте. Повернув голову к месту убийства, я увидел там 2 красных огонька. Они выглядели как 2 светящихся глаза и находились примерно на уровне моего роста или чуть выше. Не знаю почему, но в тот момент я спросил: «Кто там?». Сразу же после этого красные огоньки исчезли, и оттуда не доносилось ни звуков, ни шорохов. В тот момент меня пробрал страх, и я вернулся к нашему столику. Конечно же, там я никому и ничего не рассказал. После этого прошло еще какое-то время, мы посидели, и все ушли из леса. Больше я туда не возвращался. Было очень странно вернуться сюда через 20 лет. Казалось бы, я жил в этом городе, ходил по этому городу, ездил по этому городу, но у меня не было совершенно никаких причин возвращаться в это место. Та история, которую я вам рассказывал, случилась здесь. То есть мы сидели вот на этом месте, где стоял наш столик, и в какой-то момент я прошел в эту сторону. Подальше, чтобы меня не было видно. И находился я вот на этом месте, около этой
огромной старой сосны. А в том месте я увидел два красных светящихся огонька, которые я принял за чьи-то глаза. Те глаза, которые я видел, находились вот в этой стороне. Где-то здесь. И когда я кликнул то, что стояло здесь, эти точки сразу же исчезли. И отсюда не было никаких звуков, шагов, шорохов. В общем, ничего. Что это было, я, честно говоря, не знаю. И даже не могу предположить. И само убийство произошло здесь. То есть здесь лежали тела. Я не знаю, где именно они лежали, потому что, как я и сказал, об этом случае я узнал только через несколько недель после того, как он случился. И когда я сюда пришел посмотреть, то здесь я не нашел совершенно никаких особенных следов крови или чего-то еще. Все было так, как в обычном лесу. Если посмотреть на это место сверху и соединить все те места, которые я вам показал, линиями, то получится треугольник. И если внимательно посмотреть на то место, где нашли 3 тела, то можно увидеть здесь тоже некий треугольник. Если не брать в расчет вот эту сдвоенную березу, а посмотреть на эту береза, которая стоит чуть вдали, и вон ту березу, то получится опять же треугольник. И именно здесь, в этом треугольнике, лежали тела. Конечно, это может быть надуманный мною факт, и эти 3 березы могли не относиться к тому делу, но факт, то, что это напоминает треугольник, есть. Сам лес ничем не отличается от обычного леса, и на энергетическом уровне здесь, в общем-то, все спокойно. Здесь не чувствуется чего-то такого плохого, чего-то такого отрицательного. Просто обычный ночной лес, где темно, лежат под ногами опавшие осенние листья, желтые. Где-то вдали лают собаки, в городе происходят какие-то шумы. Можно сказать, что это парковая зона, которая находится недалеко от жилого района. Но здесь надо сказать, что убрались в этом лесу. Раньше мусора здесь было очень много, а сейчас прям все чистенько. Здесь, в этой канаве, всегда был мусор. То есть люди приходили сюда на пикники и складывали весь мусор вот в эту канаву. Но сейчас, видимо, все убрали. В принципе, по лесу здесь ходить не имеет смысла никакого, потому что... Видите вот этот скотч? Я его видел, конечно, днем, когда здесь ходил. Но сейчас мне его как-то увидеть было совершенно неожиданно. Что здесь с этим скотчем делали, я так и не понял. Но похоже, что это скотч. Какая-то такая лента. Да, скотч. Нахрена его сюда притащили, не знаю. В общем-то, по большому счету, по этому лесу ходить не имеет смысла. Здесь меня интересует только одно место. Место, где было совершено преступление. И там я видел, ну, будем называть это красными глазами, потому что мне действительно кажется, что это были именно красные глаза чьи-то. Возможно, какой-то сущности, которую сатанисты своими действиями вызвали в наш мир.
Даже сложно себе представить, что кто-то здесь шел, гулял и наткнулся вот на такую вот картину с телами. Это жутко, наверное, на самом деле очень. И у человека могла на самом деле быть очень серьезная травма, когда он все это увидел. Но, надеюсь, тот, кто это нашел, отделался легким испугом. Прежде чем приступить к созданию этого ролика, я стал искать информацию в интернете. Информацию о том, зачем на телах могли быть вырезаны пентаграммы. И я не нашел совершенно никакой информации. Но потом я задал этот вопрос одному знакомому эзотерику. И он мне ответил, что таким образом запирается душа жертвы. Ну, конкретно 3 этих человека, это были 3 жертвы. И таким образом также преподносится подарок сатане. Ну, конкретно дьяволу. Тогда я спросил, а можно ли было вызвать с помощью этого обряда какую-нибудь сущность в наш мир? Потому что я же ведь здесь что-то видел какие-то красные точки. Мне показалось, и я почему-то уверен, что это были именно красные глаза чего-то. Но, соответственно, ни у одного человека не может быть красных светящихся глаз. Животных таких я тоже не знаю. Через некоторое время мне дали ответ, что когда жертву убивают таким вот способом, с нанесением пентаграммы, отдают как бы душу жертвы дьяволу, то в принципе ничего не происходит. Но после убийства остается кровь человека. И с помощью крови жертвы, принесенной дьяволу, можно вызвать какую-то сущность в наш мир. Какую конкретно сущность можно вызвать в наш мир? Какого-то демона или что-то посерьезнее. Хотя, в принципе, кто серьезнее демона по библейской мифологии может существовать? Только сам дьявол. Но самого дьявола я не думаю, что они вызвали. Но, тем не менее, с помощью такого обряда, с помощью крови человеческой можно было вызвать что-то в наш мир. И я так думаю, что в тот день, вернее в ту ночь, я столкнулся именно с тем, что вызвали те сатанисты. И сегодня я хочу проверить, присутствует ли та сущность все еще здесь или нет. Сегодня на этом месте, там, где выстроен треугольник из деревьев, я хочу провести новый эксперимент. И, возможно, этот эксперимент поможет мне призвать ту сущность, которую я видел здесь 20 лет назад. Помните, я вам говорил о том, что если соединить все те места, которые я вам показал, линиями, то получится треугольник. И те березы, которые находятся за моей спиной, также имеют вид треугольника. И если смотреть сверху, то то место, которое находится за моей спиной, является вершиной этого треугольника. Сегодня я решил провести здесь новый эксперимент. И на том месте, где нашли тела, я расставил свечи в виде пятиконечной звезды. Я не очень силен в различных магических знаках, и я долго думал, куда же мне направить вершину этой пятиконечной звезды. И я решил направить ее к основанию этого треугольника.
И если смотреть на треугольник сверху, то эта звезда будет перевернутой. Точно такие же перевернутые звезды были вырезаны на телах жертв, которые были найдены на том месте, ну или приблизительно на том месте, где сейчас я расставил свечи. Я хочу увидеть ту сущность, которую я видел здесь 20 лет назад, в 2001 году. Если ты здесь, приди ко мне. Сущность, что обитает в этом месте, ты можешь погасить одну из этих свечей в доказательство того, что ты здесь? Я жду тебя. С той стороны что-то капает. И кажется, что там есть какое-то движение. Но это всего лишь капля. Я смотрюсь постоянно, потому что смотрю, чтобы все свечи горели, чтобы не пропустить тот момент, когда потухнет одна из этих свечей, если она вообще потухнет, если та сущность, которая придет ко мне, чтобы она потушила эти свечи, хотя бы одну свечу. Сущность, обитающая в этом месте. Вы слышали сейчас хруста прямо оттуда? Я хочу сейчас пойти и посмотреть, что там находится. Сейчас я сниму камеру. Что или кто там находится. Нет, это капля. Хруст был как будто бы вот где-то отсюда. Блин, мне страшно туда идти на самом деле. Эй, ты здесь? Покажись мне. Если бы это было животное, то я бы, наверное, услышал бы дальнейшие шаги, если бы оно наступило на какую-то ветку. Хотя, в принципе, здесь никто особо не водится, кроме белок. Но, может быть, и лоси сюда забредают. Однажды зимой я видел следы лосей. Что это? Это береза всего лишь. Ствол березы. А за другой березой, мне показалось, оттуда лицо смотрит.
Или не показалось? Нет. Блин, я отсюда слышал как будто удар какой-то такой тяжелый прям. Ну хотя это может быть что-то там со стороны. Там дома недалеко отсюда. И гаражи еще там стоят. Опять же в той стороне. Может быть оттуда что-то. Лицо я видел, ребят, вот прям здесь. Мне, по крайней мере, показалось, что это лицо. То есть стоит вот эта вот береза наклоненная, а за ней стоит еще там одна береза. Вот это вот, куда сейчас луч фонаря указывает. И мне показалось, что там лицо. Оно как раз так вот, этот край березы закрыт вот этими вот лапами ели. Из-за этого так показалось. Блин, я не хочу туда дальше проходить, потому что там лес такой густой уже. Блин, что-то мне прям совсем страшно стало. Так, ребята, я сейчас вернусь к тому месту, где я свечи расставил. Потому что здесь мне что-то совсем как-то не по себе. Наверное, все-таки было плохой идеей. Очень плохой идеей. Расставлять эти свечи здесь. И тем более становиться в центре этой звезды. Блин, меня страх даже не отпускает вообще. Я, пожалуй, сейчас потушу все эти свечи, что твоей бабушки. Все. Сейчас я их соберу и на время оставлю здесь камеру в режиме ночного видения. И пускай она смотрит в ту сторону. Посмотрим, удастся ли здесь что-то записать или нет. Все, ребят, я установил камеру. Оставлю ее здесь примерно на час. Посмотрим, что за это время она сможет записать. И сможет ли записать вообще что-нибудь. А я пока пойду посижу в машине. Она у меня здесь стоит недалеко.
Сейчас я сижу в машине, жду, пока истечет час. Камера до сих пор стоит, снимает в режиме ночной съемки. Прошло уже 35 минут, и скоро я ее пойду забирать. Сейчас сижу и вспомнил одну историю, которую я услышал в детстве. Все мы жили в одном небольшом районе, и в этом же районе жили члены сатанинской секты. И с одним из этих сатанистов встречалась наша знакомая девушка. По прошествии какого-то времени она с ним рассталась. И однажды она рассказала нам одну очень интересную и пугающую историю. Однажды она пришла к нему домой. Он вставил в видеомагнитофон кассету. Она думала, что сейчас они будут смотреть какой-то фильм. Но на этой кассете был запечатлен их шабаш, вот этот вот сатанинский. Я не знаю, как это правильно назвать. Может быть, какая-нибудь там черная месса была записана. Не знаю, как это правильно называется. Будем называть это шабашем. И на этой пленке было записано очень такие страшные вещи. И я не хочу сейчас пересказывать то, что там все творилось на той записи, потому что это действительно очень жестко и гнусно. Я просто не хочу об этом говорить. Мне об этом неприятно говорить. Они посмотрели эту кассету, и он включил ей еще одну видеозапись. И, как она сказала, на этой видеозаписи были вещи еще более жесткие, еще более страшные. Ни один фильм ужасов, с ее слов, не произвел на нее такого пугающего воздействия, как произвели на нее те две кассеты, которые она посмотрела. Вторую кассету она не выдержала, она попросила его выключить эту кассету. И сейчас я хочу процитировать ее слова. Он сказал мне: «Хочешь, я тебе сейчас покажу фокус?» Он сказал ей эти слова после того, как отключил видеозапись. Она сказала: «Да, конечно, давай». Но она тогда не подозревала, что фокус будет в стиле члена сатанинской секты. Он разобрал свой диван, ну, такой советский диван, знаете, у которого снимается верхняя часть, и под диваном остается просто основание, и там под диваном располагается, как это называется, отделение для белья. Но белья там не оказалось. Там оказалась нарисованная пентаграмма с какими-то знаками. И там же, в этом отделении для белья, лежал какой-то сверток. Он взял этот сверток, развернул его, и внутри этого свертка оказался настоящий человеческий череп. Он лег на эту пентаграмму, в это отделение для белья, и себе на грудь положил этот череп. И тут его начало трясти. Как она сказала, его начало трясти просто как-то нереально, очень сильная была тряска, и она сказала, что человек бы сам, наверное, так не смог бы трястись. Как она сказала, ее это очень сильно напугало. Она закричала, завизжала и попросила его прекратить все это. И все это прекратилось. Он встал, сложил назад кровать, и все, и они ушли из дома. Когда она рассказывала эту историю, я смотрел на нее, и в ее глазах, по ее эмоциям и по ее взгляду было видно, что она до сих пор боится этого. Даже спустя какое-то время после расставания с ним, спустя какое-то время после того происшествия, свидетельницей которому она стала, она до сих пор испытывала страх. Трясся ли он из-за того, что на него действительно в тот момент что-то воздействовало? Или трясся ли он потому, что он тогда хотел напугать эту девушку? Я этого не знаю. Но сам факт того, что у человека под его кроватью, там, где он спит, пентаграмма, и там же он держит настоящий человеческий череп, наводит на определенные мысли. Либо этот человек больной, либо этот человек действительно знает
для чего ему эти вещи и как этими вещами пользоваться. И если он действительно знает, для чего ему эта пентаграмма, для чего ему этот череп, то, скорее всего, на него действительно могло что-то воздействовать. Сейчас посидел в машине и, в общем-то, полностью успокоился. Но когда я уходил из этого места, меня прям трясло. И еще в машине минут 10-15 я прям не мог отойти от испуга. Сейчас, в принципе, я сюда пришел совершенно без страха. Что могло создать эти хрусты, я не знаю. Но думаю, что это явно не животное, потому что если бы там было животное, то были бы слышны и какие-то другие шорохи от его шагов. А так просто там что-то закрустело очень сильно, и больше никаких шорохов не происходило. Сейчас я хочу еще раз пройтись по тому месту, откуда донеслись эти хрусты, и посмотреть, что там вообще находится в той стороне. Ну, в смысле, то, что там находится, я знаю, но, может быть, удастся что-то там увидеть или заснять. Здесь есть кто-то, кого не вижу я. Ты можешь мне показаться? Если здесь есть тот, кого не вижу я, покажись мне. Ударь по дереву. Нет, полная тишина. Только вокруг капают капли с деревьев. Прошел дождь. И все ветки сырые. И сейчас на самом деле очень холодно. Сейчас 3 градуса тепла всего. Ну, по крайней мере, эту температуру показал мой бортовой компьютер на машине. Нет, все-таки, зная такую жуткую историю про это место, про этот лес, тут становится еще более страшнее, чем днем. Показались какие-то, как будто бы какие-то такие
глухие звуки по земле. Что-то вроде... Тут даже так не произведешь. Ну, хотя, возможно, это мне показалось. Какие-то такие вроде ударов. Что-то вроде ударов. Ну, могло показаться просто. Фу. Лежит вот это вот дерево здесь. Я сейчас такой смотрю, и мне показалось, что это тело лежит. Блин, вот я сейчас испугался. Показалось благодаря тому, что вот здесь на... Я говорил, что мусор убрали, оказывается, не весь мусор убрали, вот еще бутылка здесь валяется. Показалось мне это благодаря тому, что вот здесь вот, как видите, кора с березы оборвана. Показалось, что здесь лежит тело. Сейчас время 3 часа ночи. Дальнейшее пребывание в этом месте я считаю бесполезным. Возможно, однажды я сюда еще раз вернусь. Я еще раз оставлю здесь камеру или проведу здесь какой-нибудь эксперимент. И на этом я с вами ненадолго прощаюсь. Пока, друзья мои. До скорой встречи.